Псалом Давида, пять стихов, первых пять стихов этого Псалма. Благослови душа моя Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови душа моя Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония Твои, исцеляет все недуги Твои, избавляет от могилы жизнь Твою, венчает Тебя милостью и щедротами насыщает благами желание твое, обновляется подобно орлу юность твоя. На первый взгляд кажется, что Давид ведет себя немножко странно. Почему? Потому что разговаривает сам с собой. Он же не говорит с кем-то, он же не стимулирует левитов в храме воспевать Господа. Он же не говорит ближним своим, давайте славить Господа. Такой внутренний диалог происходит самим собой. Душа моя обращается, Давид, самому к себе. Вы знаете, но это, это на первый взгляд кажется странным. На самом деле, друзья, самое лучшее стимулирование, которое может быть в жизни, это когда мы сами себя стимулируем. Никто нас не простимулирует так, как мы сами, как мы сами изъявим желание, хотение чтобы что-то делать. Это очень важно. Нас могут заставить, нас могут принудить что-то делать. Но самое лучшее, особенно в наших отношениях с Богом, когда мы делаем это от сердца и по собственному побуждению и желанию. Я стою на остановке в ожидании заказного автобуса, которым я езжу на работу. Рядышком троллейбусная остановка, и подъезжает троллейбус, а справа бабушка, пожилая, видя, что подъезжает к остановке троллейбус, она начинает бежать. Ну, это ей, конечно, кажется, что она бежит. Тут подходит больше слова «семенить». Она засеменила немножко быстрее. И вот когда она поронялась со мной, я услышал, как она сама себе. Сама себе говорит «бегом, бабушка, бегом, то есть она сама себя стимулирует для того, чтобы успеть на троллейбус. И водитель троллейбуса, видя, конечно, она подождала эту пожилую женщину. Друзья мои, а что, мы разве себя не стимулируем? Иногда бывает, когда какая-то серьезная работа или серьезное какое-то испытание, я сам себе говорю. Ну, в зависимости от возраста. А раньше я себе говорил, держись, Юра, а сейчас как-то вроде бы стал уже себя по имени отчеству называть. Держись, Юрий Алексеевич. Ну, это не потому, что я слишком так уважать себя начал, а просто чаще, все чаще и чаще люди ко мне обращаются вот так. И я теперь уже сам себя тоже так называю где-то внутри. Но никто не простимунирует нас лучше, чем мы сами, друзья мои, и Давид это делает. Он прекрасно понимает, что есть проблема. Есть проблема у людей и забывать благодарить Бога, и забывать благословлять Его, и забывать все благодеяния. Мало кто из нас ведет какой-то список благодеяний Божьих. Очень интересно. Если кто-то ведет такой список, подойдите ко мне после собрания. Покажите или расскажите, как вы это делаете. Вот, вот за прошедший год то, что вы помните в письменной форме, кто из вас записал. Но чаще всего, я знаю, что есть люди, которые это делают, но чаще всего мы этого не делаем. Мы думаем, так как такое можно забыть, когда Бог нам являет благодеяние? Проходит день, два, три недели, месяц, год, и уже не помнишь точно подробностей, что там было в этой ситуации, что там произошло. Вы знаете... Псалом начинается со слов благослови душа моя. Мы подходим к концу года, последние вот часы уходящего года. И, конечно, на пороге Нового года нам хочется обратиться к Богу в молитве. Боже, ты благослови меня, ты меня благослови. Потому что Твое отцовское благословение, оно обогащает, печали не приносит. Сегодня кто-то из друзей поздравил меня, смс пришла от НЛО, такого автора неизвестного. Пришла смс -ка. Божье благословение, оно обогащает и печали не приносит. Аминь. Слава Богу. Поэтому ты, Господи, благослови. У тебя много чего есть для нас. Но в этом псалме мы читаем «Душа моя, благослови Господа». А чем мы можем? Я понимаю, Бог мне может что-то дать. И много чего. И Давид здесь перечисляет, за что он благословляет Бога. Но что я могу дать? В деяниях апостолов апостол Павел описывается, как Павел проповедовал в городе Афины, в греческом городе. И он говорил о том, что Бог, будучи Господом неба и земли, не в рукотворенных храмах живет, и он не нуждается в служении рук человеческих, как имеющий в чем-либо нужду. Поэтому, чем я могу тебя благословить, Господь? Я иногда наблюдаю картину, но сейчас, в последнее время этого не было. Когда воскресная школа проходила в первой половине нашего служения, и ближе к концу дети возвращались воскресной школы идет собрание, и дети возвращаются. По рядам расходятся к родителям, к бабушкам, к дедушкам. И иногда после воскресной школы они шли с рисунком. И было видно, как они приходят, и, естественно, они не ждут, когда собрание закончится, чтобы рисунок свой показать. Они приходят и сразу же, папа, мама, бабушка, смотрите. И я помню то время, когда и мои дети тоже приходили, и я смотрел. Я видел там какое-то, ну простите меня за это слово, какое-то чудище, отдаленно напоминающее человечка, с растопыренными ручками, ручками ножками, с какими-то палочками, видел какую-то круглую голову, видел что-то напоминание рта от одного уха до другого, видел нос, ну в зависимости от фантазии ребенка, похожий на Буратино, или точечка маленькая. И вот, это что? Это ты, папа! Очень приятно. Вы знаете, я мог и улыбаться, и смеяться, и реагировать так, как вы реагируете. Но мне эти рисунки, некоторые из них я храню до сих пор. Я не знаю, даст бог, доживу, я может быть когда-то внукам буду показывать эти рисунки детям, когда они будут взрослые, может иногда тоже буду показывать, но они мне очень дороги. Пусть корявые, пусть такие, знаете, такие, но они мне дороги. Как могли, они выразили свою благодарность. И Бог, Бог, Он, Он не требует, чтобы мы это сделали, знаете, вот как-то так, чтобы, ну, прямо всех удивили. Но что важно, ценно Богу, это сердце, это любовь. И Давид здесь перечисляет, за что он хочет благословлять, к чему он поощряет свою душу, чтобы душа благословляла. А слово «благослови» состоит из двух слов – «благо» и «слово». Благие слова, добрые, хорошие слова – это то, что я могу. Я не могу ему что-то дать, но в адрес Бога я могу произнести какие-то добрые, хорошие слова. И я призываю вас, братья и сестры, вместе с Давидом, сейчас это сделать в молитве, когда мы будем это делать. Благодарить Бога. И за что Давид благодарит? Благодарит. Он прощает все беззакония Твои. За это стоит поблагодарить, за прощение грехов. За то, что не по грехам нашим он поступает с нами. Конечно, стоит. Дальше исцеляет все недуги Твои. Братья и сестры, может быть, кому-то покажется кощунственным сейчас поблагодарить Бога за здоровье. Но если вы сюда пришли, это значит, у вас достаточно здоровья, чтобы прийти сюда. Согласитесь с этим, братья и сестры. Согласитесь, многие бы хотели прийти, многие жалуются, посещаем братьев и сестер. Как бы я хотела пойти, как мне хочется пойти в Дом Божий. Не могу. Давид говорит, исцеляет все недуги твои. Да, он исцеляет, он дает дает возможность. И доколе я жив, доколе я хожу, доколе я дышу, я буду благословлять Бога. И давайте мы это себе возьмем тоже за правило. Поблагодарим Бога за то, что мы имеем, пусть не в той мере, как нам хотелось. Пусть не так, как, ну, как не у 17-летнего юноша или девушки, но тем не менее, друзья мои, поблагодарим и за это. Он прощает все беззакония твои, исцеляет все недуги, избавляет от могилы жизнь твою. Один миллион человек не доживут до конца этой недели. Один миллион человек во всем мире не доживут до конца этой недели. Я не думаю, что кто-то из вас обиделся на Бога, проснувшись утром и увидев свет нового дня. И кто-то сказал, Боже, ну, мы верующие люди, мы стремимся к вечности, мы стремимся к вечности. И мы слышали, Господь сказал, я иду приготовить вам место. И хорошо, когда мы это понимаем и держим это во внимании. Но тем не менее, все равно мы благодарим Бога за то, что Он сегодня дает нам жизнь. Не так ли, братья и сестры? Возможность видеть детей, возможность видеть внуков, общаться, видеть близких, родных, трудиться, что-то делать, радоваться. Он дает. Поэтому благослови душа моя Господа. Дальше. Избавляет от могилы жизнь твою, венчает тебя милостью и щедротами. Милостью и щедротами. Ну, речь идет о каких-то, может быть, даже земных благословениях. Может быть, речь идет о том, что Бог посылает вот то необходимое. Вы знаете, один брат как-то молился так. Господи, Ты испытал меня скудостью, Испытай меня, пожалуйста, богатство. Друзья мои, э, не надо так молиться. Не надо, он лучше знает, что нам дать, но согласитесь, что на сегодняшний день он дает нам ровно столько, сколько нужно. И вот мы никогда не получим больше, если мы не научимся быть довольными тем, что есть на сегодняшнюю минуту, на сегодняшний день. Может быть, он даст больше, друзья. Может, он даст. И такое вполне может быть. Но если мы недовольны тем, что есть сегодня, то не рассчитывайте на что-то больше. Не рассчитывайте. А давайте поблагодарим за то, что есть сегодня. И, наконец, обновляется подобно... А, насыщает благами желание твоих ну, знаете, фраза немножко расплывчатая, какими-то благами неопределенными, какие-то мои желания, которых у человека может быть очень много. Но, друзья, я думаю, что вот эта такая поэтическая фраза «благами насыщает», то есть насыщает это дает столько, что мне уже больше ничего не хочется. То есть я сытый, насыщай. То речь идет о каком-то удовлетворении жизнью, всем тем, что я вот я живу, и вопрос, я доволен жизнью или нет? Сами себе ответьте на этот вопрос. Я доволен жизнью? Если вы недовольны жизнью, у вас какие-то проблемы э, с Богом. Почему? Потому что Бог есть наше, наше все. Наша радость, наше счастье, наш смысл, вся жизнь. Псалмопевец, другой псалмопевец, вернее, в другом псалме псалмопевец говорит, кто мне на небе? И с тобою... Я ничего не хочу, то есть мне больше ничего не надо, если у меня есть ты. А если у меня тебя нет, то, вы знаете, вся история человечества ⁇ это какая-то просто трагедия, когда люди мучительно пытаются найти счастье в чем-то еще кроме Бога, отодвинув Бога в сторону и ищут счастье, как все, как все известная певица пела хожу по земле и счастье себе просу, да? Хожу и просу. Но, к сожалению, не там, где его можно найти.